У меня получилось открыть, что? У меня получилось, отлично. Мне тоже так кажется. А там трошки пригодил? Нет, на собак.

Оце десь приблизно по 150 гривень воно дешеве, максимум ціна 150 гривень. Да. Mm -hmm. Це нормальні адекватні ціни. Не, не придумані... Став, став буде тут не придумані з космоса цей. А, це... а нормальні адекватні базарні ціни. Стоп, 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 стоп. Там там аж не надо. Що значить? А ну кусочек а хочу, Там телефон достал. Вот иди, дальше, дальше. Я вижу Уйди так Так. просто я за носилькую. Нашлікуємо правильно. Mm? Нарізам на досочку. Ну І дешев вже. Так. Да. О! Оце 300 гривень кілограмів на базарі в Іванкові. Не знаю скільки там малень, ні, в Іванкові по 300 гривень. Це саме, саме дорогі. Mm -hmm. О. Потім йдуть бочки по 200. Ну, сейчас у меня 200, это по 150, ну так, 180. Ну да. Вот это все цены. Хорош, не сильно, не сильно шинку. Чего? Ускаршивай. Да, конечно. Ну, то, что скажешь? Да. Скажи, он точно не скажет, да? Я скажу, трубку разнять. Городничий, какой ханбой. Шкурочку можно положить. Сюда. Давай досочку сюда. Грибы. Нарезаем кружочек. Нарезаем черный минерал. И почищаем всю эту пену. Она снимается до мяса. Я бы скулочку. Бочки. Еще один бочок. И спинка. И два плечочка. <coughs> ну, когда клавить по камню. Когда клавить в одном. Да. Ну, вот еще я поставлю.